Надеюсь, я уже в эфире. Дорогие слушатели и дорогие зрители, снова я. Сегодня господин Зеленский, маршал Зеленский выступил того, что просил закрыть украинский небо. Мы надеемся, все мы надеемся, человечество действительно очень жалко, очень грустно, что за один день погиб от бомба 90 невинных детей, ребенки, 90 за один день, за сегодняшний день погиб невинных детей, маленьких, 90, ни один, ни два. Это от бомбы российской. До сих пор пропагандоны российские на телевидении, вот я смотрю сейчас, они до сих пор пропагандируют, мы займем тут, мы там будет, там наши, там десанты, там то. Ну да, на картинке это легко сделать. На картинку сидеть в Кремле под охраной или там где-то телевидению. Нарисовать эту картинку это легко, а в реале это не то время, чтобы вы этого сделали. Не надо травить народ России, простые граждане, мозг его промывать и их отправить убивать детей, ребенка, маленькие, чтобы 90 штук от кассетные, остальные запрещенным оружием, то, что используете сейчас против детей, не знаю, то ли это детей, наверное, тоже были бандеровцами, оккупировали весь украинский народ, дышать не давали, наверное, да, ну их убили сегодня. Маршал Зеленский попросил миру, чтобы закрыть воздушное пространство Украины. Я надеюсь, что будет это закрыто. Я тоже очень бы хотел, чтобы других военных не остались со стороны, не смотрели, чтобы закрыли это воздушное пространство Украины и контролировали. Тоже в Польше, как-то говорят, люди не очень в хорошем настроении об этом. У нас тоже 24 часа в телевизоре только об этой войне. Война рассказывает, тоже показывает, что творится там, какой... Наверное, во время 41-45 году такой бомбардировка не было, которой сейчас Украина бомбит, и Россия. Тогда и Гитлер, и Сталин, оба стороны так много бомб не бросали именно украинские территории. А сейчас так много бомб бросают просто. Наверное, во время 45-41 году вот на такой, скажем, войне, которая очень громкая война, Вторая мировая война, за один день 90 украинских детей, невинных детей не умер. Тогда, за один день. Наверное, за все время войны, за 5 лет, может быть, и умерли такой 200-300 детей, ребенки. Но очень бешено убивают. Не знаю, дальше что будет. А почему я написал тут на описании, что автолюбители Россия? Я бы хотел сказать, сейчас тут оценивает вся ваша ситуация, что будет. Если таким темпом идет, вы можете попрощаться уже со своими дорогими Мерседесами и остальными Audi, BMW, Bentley и другие машины, которые вы сейчас ездите. Уже подстраивайте себе на отечественные Москвич, Жигули, на отечественные машины. Уже себе начинайте настраивать и подстраивать туда. Почему? Потому что вы уже через какое-то время
не будет подставлен никакой дорогих запчастей, дорогие автомобили, немецкие, французские, шведские или американские. Никакие машины уже вам запчасти не будет подставлять. Как у вас машина начинается поломаться, уже вы не можете больше ремонтировать эту машину, потому что даже вот один маленький бензонасос, который стоит там 35-40 долларов стоит, а тогда же может вы только это через какую-то черную линию на 500, на 600 долларов получать, это маленький насосик, бензонасосов. Наверное, а с таким темпом, который вы живете, ваш рубль или как-то зарплата будет, наверное, очень низко, вы за одного бензонасоса будете, наверное, работать 6 месяцев, 7 месяцев зарплата копите, чтобы купить на свой Mercedes или Audi или BMW какой-то бензонасос. У вас будет вот такой новости, хорошие у вас. Для вас вот это, наверное, хорошие новости будет. Вы уже можете, сейчас уже вам последнее то, что есть, добейтесь, ездите на этом, радуйтесь, а потом уже только как Корея, только чиновники или президент, или вокруг его кто-то может себе позволять ездить тоже, наверное, черным ворованным машинам, которые отправляет, а не продает эта страна. Просто купит другие страны какой-то, и оттуда там переправляйте к себе, там только олигархи может на это ездить, какой-то тоже магнаты ваши, верхушки. А вы простые народы, как ездили все время, обычные люди позволяли себе купить Mercedes, Audi, Bentley и другие марки машин. Уже я вам, наверное, с таким темпом, который вы растете, миротворцы, и через год, наверное, вы все будете сесть обратно на свое отечественный Максивич, Жигули, ну, на этом, наверное, будете ездить. Запчасти это вы производите к себе прямо там, наверное, вот. И вот так и будете ездить на свое отечественный автомобиль. Потому что у вас уже не будет запчастей, не будет что-то, чтобы вы ездили. Это вас так и оценивает весь мир. Я бы, честно сказать, я бы хотел сказать YouTube, Facebook или остальным кто-то, то, что закрывается в России, это от того, что, мой взгляд, это не надо делать. Это честное слово, это не надо делать. Да, надо делать так, чтобы вот российским или русским контентом не отдавать деньги. Просто не отдавать деньги. Все, тупо закрыть. Русский контент, все, закройте. Дайте рекламу, не дайте деньги. Почему? Потому что во время СССР все было закрыто. Я тоже родился в СССР. Много чего не знали. Много чего. Потом мы знали, что от наших хлопки, оказывается, делаются брюки под этим названием джинсов. А этого мы не знали. Вот. Если закроем мы все это рекламу от них, да, они все не будут больше видеть мир, они становятся закрытым и больше верить в свое правительство, свою верхушку, они больше верят. А если мы отдадим больше рекламы, что они видят то, что есть, существует, а им недоступен. Первая революция в России, молодежь выходили за джинса. Первый митинг в России этот был за джинс, брюк джинса. Как люди хотели этого, молодежь купить себе джинс и одевать этот джинс и ходить. Просто показывать. Вот такие вот для людей было это возбуждение. А мы это возбуждение просто убиваем. Закрываем рекламу, закроем все
и ничего нету, они не видят. Это реклама, что творится, что есть на свете. Они не видят ничего. И они согласны жить с таким, как у них есть. Я бы советовал бы YouTube, Facebook и остальным. Да, работать открыт, только русским контентом не отдавать деньги. Запретить регистрироваться вот в России какой-то канал, чтобы открыть что-то. Извиняюсь, что кто-то звонит. Вот это надо закрыть. Извиняюсь. Больше надо давать рекламу. Больше. Чтобы они видели, существует Макдональдс, существует что-то, есть чего-то, чтобы видели. Понимаете, у нас во время, после 90-х годов была такой хорошая поговорка или слово, скажем, да? Таджикистан джаннатай, дидан хас, хурдан нест. Таджикистан это рай, есть чего видит, а нельзя кушать. Есть, все есть, только у тебя нет возможности купить, кушать. Сейчас надо сделать такое, чтобы Россия был рай, что есть видеть, а взять, кушать, использовать невозможно. Поэтому, ну, извиняюсь, то, что другие каналы, рекламы, все надо открыть в России. Когда они видят, извиняюсь, я, наверное, выхожу на улицу, да? А когда они видят, ну, они не могут этого себе позволить, купить, недоступен им. Вот и тогда, наверное, будет больше что-то какой-то, скажем... Ти почав запитати, все. Ага. Там дзвоню, там Тетяна Журова. Мешани и кетчуп трохи. Я mówiłem już. Ага. Вот. Да. Вот. И такой. Я думаю, вот это сделать, вот это было бы самый лучший вариант, я думаю. Этот. Чтобы больше молодежи дать понять, чтобы реально мир это абсолютно другой, а не такой, который они живут. Поэтому я думаю, YouTube будет смотреть, кто-то из YouTube. Дайте больше рекламы. Больше рекламу дайте, чтобы они больше видели. Ну им, чтобы это был недоступен. Вот и тогда они стремятся, чтобы идти, они выбирают себе тот путь, который, чтобы им тоже был доступен. Макдональдс, брендовая одежда, телефон или что-то, или чего-то. Наверное, это было бы хороший путь. Это я так думаю. Ну, еще они сами знают, сами решают это. Дайте больше рекламу Россию. Российские зрители, то, что они видят, то, что смотрят вот видео, им давайте больше рекламу. Больше показов рекламы, больше брендов, больше жизни людей. Вся то, что творится на свете, то, что есть, люди кайфуют, эти рекламу больше дайте русским. Не надо это закрыть, потому что когда вы это закроете, уже то, что не видишь, ну говоришь то, что нету. Все, ты согласишься с этой и будешь жить на свою конфетку, карамельку такой. И скажешь, вот у меня есть конфетка, это хорошая конфетка. Поэтому больше давайте рекламу российским гражданам. Можете закрыть русский контент, можете давать рекламу и не давать деньги тоже, это имеете право. Но обязательно дайте им больше больше рекламы, чтобы они видели, как красиво живут люди в мире. А им этого нету. Вот тогда будет хорошая революция. Российским автолюбителям показывайте больше автомобилей, хороший такой, конкретно гонка, на рекламу, выпуск нового автомобиля. Ну, чтобы они видели, есть это, а им недоступен. Они не могут купить. За что? Потом они себе задают этот вопрос. За что мы не можем купить? За этого хреня, который творится в мире. Все враги наши.
Пусть враги катаются, а спасители на свой старый трактор ездят. Я думаю, это было бы полезно на будущем определением русскому народу, куда идти. На дальнейшем прямо честь генерал-маршалу Зеленский. Держись, брат, мир с тобой. Не только словами, действиями тоже. Я недалеко от тебя здесь. Любое время, любой секунд, любой момент. Один звонок, я там. Всем шалом алейкум. Я из Польши, Варшава.